Путь первого в UFC бойца из Таджикистана – это образчик воплощения мечты. Всего за 7 поединков Нурулло Алиев проделал путь от боев в региональном самарском промоушене до личной похвалы Дейны Уайта и дебюта в UFC. Совсем скоро любимому сыну Таджикистана предстоит оправдать выданные ему авансы. А значит, самое время познакомить вас с непобедимым ныне представителем нового поколения бойцов с постсоветского пространства. Нурулло Алиев родился 16 октября 1999 года в солнечном Душанбе в многодетной семье. Будущий боец UFC в детстве был очень активным ребенком. Братья заметили его безудержную энергию и привели в зал вольной борьбы. В 2009 году в Таджикистане проходил первый чемпионат республики по ММА. Алишер Алиев, один из братьев Нурулло, принял участие в турнире и занял первое место. Отец семейства узнал об этом случайно. Просматривая репортаж, он узнал в победителе своего сына. Алиев-старший пришел в ярость. Он был категорически против занятий и наказал мальчишкам впредь не посещать тренировки. Тем не менее, Нурулло, как и его братья, втайне от отца продолжили тренироваться, прикрываясь дополнительными занятиями в школе. Так Алиев-младший попал под опеку Абдурозика Олимова, 10-кратного чемпиона Таджикистана по вольной борьбе. За 6 лет активных тренировок Нурулло неоднократно выигрывал городские соревнования, становился чемпионом республики и занял призовое место на чемпионате Азии по борьбе. В 2016-м произошел примечательный случай. Нурулло пришел на турнир по панкратиону, чтобы поддержать друга, который выступал на соревнованиях. Оказалось, что для проведения турнира в весе до 77 килограммов требуется еще один участник. Алиеву предложили выступить на соревнованиях, он согласился, провел 2 боя и стал чемпионом Таджикистана по панкратиону. Талант юноши заметил Воса Юсупов, президент Федерации Республики, и предложил ему сделать упор на смешанные единоборства. Скрывать от отца и дальше свою мечту не было смысла. Хайрулло выслушал сына и дал ему свое благословение. Алиев-младший не подкачал и за 2 года стал 2-кратным чемпионом мира по панкратиону и чемпионом мира по ММА. Кроме того, он успел заехать на чемпионат Азии по боевому самбо и забрал на этом турнире золото. Дебют в профессионалах состоялся в марте 2018-го на турнире «Битва на Волге-3». Его соперником был уроженец Тольятти Сергей Малыков. Для Нурулло бой начался не совсем гладко. Он явно нервничал и не мог подобрать правильную дистанцию для атаки. Попытка прохода в ноги не увенчалась успехом. Это привело к тому, что он пропустил встречный удар и потерял равновесие. Только на 2-й минуте боя Нурулло смог зайти в клинч и провести тейкдаун. Оказавшись в партере, Алиев сразу же начал жестко отыгрываться за неудачу в стойке, нанося амплитудные удары в граунд-энд-паунде. Малыков успел ненадолго подняться в стойку, однако Нурулло нашел свой темп и уже не собирался отпускать соперника. Вполне себе. И начинает засыпать и локтями, и на исходе первого раунда, несмотря на то, что в этом раунде действовал неплохо, но констатировать, что... Алиев буквально заставил Сергея выживать и в итоге победил единогласным решением судей. Вторым соперником Нурулло в профкарьере стал еще один представитель Тольятти, самбист Расул Мамедбеков. На старте боя уроженец Душанбе показал, что упорно работает в зале над ударной техникой. Его панчи стали точнее и акцентированнее, а чувство дистанции значительно улучшилось. Вкупе с агрессивным напором это привело к тому, что Расул, принимая хлесткие подачи от таджикского орла, начал избегать прямого контакта с соперником. Приносящие никаких дивидендов, их наносящему. Во втором раунде Алиев здорово попал оверхендом по Мамедбекову, отправив того в нокдаун. Расул пережил критический момент и категорически отказывался драться в стойке. Пока что. Касается Расул Мамедбеков. Бой закончился тем, что угловые не выпустили Мамедбекова на финальную 5-минутку. Нурулло присудили победу техническим нокаутом. Общий счет противостояния Душанбе-Тольятти стал 2-0 в пользу первых. После уверенной победы над Мамедбековым 19-летний Нурулло повысил ставки и вышел на титульный бой.
В сентябре 2018-го он встретился с Артуром Зайнуковым, который на тот момент уже успел пересечься в ринге с Романом Богатовым и Нариманом Абасовым. Бой начался с разведки в стойке. Спортсмены прощупывали друг друга аккуратными атаками. Нурулло пытался подобрать ключ к защите соперника с помощью борьбы, но его проходы были нерезультативными. Второй раунд прошел в агрессивных разменах. Артур Зайнуков неплохо защищался от прессинга Нурулло в начале пятиминутки. И сразу попал и спортсмены, а вот Но затем дагестанского бойца начали покидать силы, он постепенно терял концентрацию и пропускал все больше ударов. Алиев наращивал преимущество и в середине раунда начал серьезно попадать по Артуру. Зайнуков пытался спастись в борьбе и в одном из эпизодов запустил Нурулло за спину. В третьей пятиминутке бойцы снова устроили рубку на ринге. Артур пытался перехватить инициативу, но он не смог справиться с напором уроженца Душанбе. тут же джебом встречает. Таджик спускает удар. Больше, конечно, сейчас попадает. Никакой вольной борьбы. Уже почти в ударах, поэтому... Раздельным решением Алиев стал чемпионом битвы на Волге. 2019 год начался для Алиева тяжело. В апреле был отменен его поединок против Максима Трунова. В июле Нурулло должен был подраться против Анвара Черкесова, но во время подготовки к бою он сломал руку и не смог восстановиться к турниру. Возвращение Алиева на ринг состоялось в августе 2019 в поединке против Рамазана Амирова. Нурулло преподал дагестанцу 15-минутный мастер-класс по вольной борьбе и вполне ожидаемо победил единогласным решением судей. В декабре Нурулло должен был выступить на турнире Gorilla Fighting Championship в поединке против Куата Хамитова. Внезапно матчмейкеры все переиграли. Дату турнира сменили с 14 числа на 25, а сам ивент был перенесен из Краснодара в Казахстан. Нурулло посчитал, что бой против казаха на его родной земле при домашних судьях – неоправданный риск. Дело явно пахло кумысом, и он отказался. Тогда матчмейкеры GFC попытались организовать второй бой Нурулло и Анвара Черкесова. Этот поединок должен был стать титульным, но Алиев провалил взвешивание, не уложившись в лимит почти на 2 килограмма. За провал на взвешивании его жестко раскритиковал Абдулманап Нурмагомедов, который на тот момент был почетным президентом лиги GFC. По моему убеждению, он никогда не был весен. Нурулло Алиев. Вот лично мое мнение. Он и сегодня не сделал этот вес. Так нельзя подводить болельщиков, так нельзя подводить соперников и организацию. Я думаю, это его последний год. Я бы не хотел видеть вообще в организации больше, кто нарушает дисциплину. Вы же знаете мои требования. По признанию Алиева, это замечание от легендарного тренера оказало на него серьезное влияние. После той провальной весогонки он стал тщательно соблюдать диету и начал еще больше работать над собой. Простой таджикского орла составил 15 месяцев и 25 дней. Нурулло решил попытать счастье в другом промоушене, детище Камила Гаджиева AMC Fight Nights. Его дебют в новой лиге состоялся в декабре 2020-го, а соперником уроженца Душанбе стал Александр Гребнев. Петербуржец начал бой с заигрываний с Алиевым в стойке. Гребнев пытался на скорости пройти защиту соперника, правда ему не хватало чувства дистанции. Пытаясь привнести больше конкретики в поединок, Нурулло на второй минуте боя хладнокровно перевел оппонента в партер, забрал спину и начал полировать лысую голову соперника звонкими ударами до конца раунда. Боец из культурной столицы оставил слишком много сил в партерной войне первого раунда. Ко второму его атаки в стойке потеряли скорость, а точность ударов напоминала попытку сильно выпившего человека попасть в лунку отхожего места движущегося поезда. Нурулло дал своему визави немного поработать в стойке, а во второй половине раунда снова подключил борьбу, забрав последние силы у измотанного Гребнева. В завершающем раунде Александру сил хватало только на проведение размашистых атак одиночными ударами. Все карты были на руках у Нурулло. Он перестал следить за дистанцией и уверенно заходил на сближение с соперником. Как результат, победа Алиева единогласным решением судей.
Начало 2021-го принесло Алиеву еще одну отмену боя. Он должен был подраться с Кириллом Крюковым на юбилейном 100-м турнире промоушена AMC Fight Nights в апреле. По техническим причинам турнир был перенесен. Встреча Алиева и Крюкова состоялась только в сентябре на турнире памяти Абдулманапа Нурмагомедова. Уже на первой минуте стало понятно, в каком ключе будет протекать бой. Нурулло провел успешный тейкдаун и закрепился в партере. На протяжении всего поединка Алиев давил соперника мощным напором в борьбе и победил по очкам, забрав каждый раунд. В 2022-м Нурулло решил двигаться за океан и подписал контракт на бой в лиге LFA. Алиев уже давно мечтал попасть в UFC, а успешные выступления бойца в Legacy Fighting Alliance должны были привлечь внимание матчмейкеров сильнейшей лиги мира. Первый бой был назначен на август. Соперником должен был стать Тиаго Оливейра. Однако Нурулло удалось обратить на себя внимание президента UFC, минуя выступления в фарм-лиге. За месяц до дебюта в LFA Алиев приехал в Apex-центр, где встретил Дейну Уайта и попросил дать ему шанс. Уайт был впечатлен напором Нурулло и пригласил его выступить на претендентской серии в сентябре. Соперником Алиева стал 28-летний американец Джош Вик. Бой начался с того, что Нурулло пропустил тычок в глаз и взял минуту на восстановление. Джейсон Херцог вернул бойцов в изначальную позицию, и Нурулло перевел Вика на настил. Понимая, что Дейну Уайта не впечатлить банальным контролем, Нурулло нашел идеальный момент для включения разрушительной машины Ground and Pound. Получивший передозировку эндорфинов Дейна Уайт незамедлительно выдал Алиеву контракт. Уже 25 февраля первый боец из Таджикистана выйдет в октагон и продемонстрирует свои навыки всему миру. Нурулло Алиеву всего 23, но он прошел тернистый спортивный путь, омраченный длительными простоями и непониманием родителей. Несмотря на это, он продолжает двигаться в выбранном направлении и намерен завоевать титул чемпиона UFC в легком весе в ближайшие пару лет. Если у него это получится, то его и без того огромная армия фанатов вырастет в несколько раз. А самое главное, Нурулло достигнет своей цели и покажет всему миру мощь бойцов из Таджикистана. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал Okta MMA, если вам понравился этот и другие наши ролики. И да, все самое лучшее на Okta MMA. شد بیدار در دل غمی دیرینم از نازیلان شد بیدار در